Всем привет! Сегодня 9 декабря, и мы собрались на рыбалку. Погода сегодня отличная, поэтому интересно, получится что-то поймать или нет. Нормально. Крокодил не ловится, не растет кокос. Из 10 забросов пока ничего. Но это как бы пробные такие забросы, вообще вспомнить, как оно держать удочку в руках. Очень даже интересно. В общем, не ловится на эту штуку ничего, ни одной поклевки. Попробуем другую. Она легче, она хуже летит. Ну как бы мы сюда не бросать пришли, а рыбу ловить. Едем в другое место. Рыба там не ловится, неинтересно. Хотелось все-таки что-то поймать. Все поменялось. Для тех, кто в теме, теперь здесь асфальт, а раньше была трава. Посмотрим, есть ли там рыба. Видно куски хлеба. Кто-то уже ловил. Наверное, всю рыбу выбили сегодня.
Есть совсем мелкий малек, но это неинтересно. И вот там тоже есть хлеб, под тем берегом, но никто его не ест. Очень странно. И здесь рыбы нет. Так-то, если рыбы нет, то нет смысла даже и удочку расчехлять и за хлебом бежать. Ну, судя по тому, что я увидел, что куски хлеба плавают на поверхности, а рыба их не ест, то, скорее всего, вчерашний дождик просто всю рыбу вымыл в море. Вчера был дождь, кстати, сильный. Наверное, поэтому речка полноводная достаточно. Вот тех камней вообще не видно, они обычно там есть, а сейчас они покрыты водой. А вот она идет, кефаль. Вот, я надеюсь, что видно. Есть, рыба есть. О, вот это уже совсем другое дело. Вот в начале тут есть большая такая кефаль, хорошая. Интересно, нажранная она или нет? Будет ли она сейчас реагировать на хлеб или нет? Дальше посмотрим. Да, вот она вся здесь стоит. Ну, кефаль не крупная. В общем, раз такое дело, пойдем за хлебом. Так выглядит снасть еж. Около 10 крючков, в конце грузик или в начале. Вот все это дело наматывается на хлеб, точнее хлеб наматывается поверх грузика, и дальше мы сверху наматываем этого ежа. Сейчас покажу. Хлеб лучше использовать свежий, мягкий. Нужно взять кусочек корочки прямоугольной формы. Потом все это хорошо запутать, распутать. Теперь на грузик наматываем корочкой вниз, мякишем вверх, плотно этот хлеб. Вот так. Теперь начинаем наматывать эти крючки поверх мякиша как можно плотнее, один за одним. Вот. И последний крючок вставляем в мякиш. Теперь неплохо бы расправить крючки, чтобы они смотрели вверх. Вот таким способом. И тогда у нас получится самый настоящий еж. И рыба подходит, начинает объедать этот мякиш и хватает за эти крючки. Способ очень даже хороший, проверен неоднократно. Ну, пойдем посмотрим, получится поймать сегодня что-то или нет. Есть. Вот такую рыбу монстра сейчас будем жарить. Просто огромную.
Я сейчас ее почищу. Весь дневной улов, в общем. Это все, что осталось от моей рыбки. После помывки и почистки. Сейчас попробуем ее пожарить. После жарки получилась вот такая рыбка, которая с трудом поместилась на тарелку. Всем пока!